Сверхамбиций нету, хотелось бы сделать что-то, ну, просто прикольное и похожее на автомобиль хотя бы. Чтобы наша Жига стояла правильно в пространственном положении, мы временно отсутствующие детали нарастили профилями. Держи! А я не умею. Да это же элементарно, любой справится. В ширину мы ее уже увеличили, теперь будем увеличивать в длину. Начинаем с задней части автомобиля.